Всем привет! Сегодня мы видео снимаем индивидуальное, оно для Кирилла из города Краснодар. Штукатурка уже приобретена, и она уже находится дома, и хочет, чтобы ее наносили ни жить ни быть. По основным стенам видео на нашем канале есть, и есть несколько акцентов в квартире, где будет вот такой способ нанесения. Если вам тоже нравится вот этот образец, пожалуйста, смотрим до конца, не забываем ставить лайк и писать комментарий. Наносим кварцгрунт на стену, которая у вас предварительно оштукатуренная и загрунтованная. Кварцгрунт, даже если в нем есть слово грунт, это не та самая грунтовка. Грунтовку обычную глубокого проникновения нужно все равно использовать. Покрываем с помощью валика, как будто бы красим. Труднодоступные места, какие-то углы, может быть внизу у плинтуса, у пола вернее, да? Кистью, все остальное валиком. Валик с мелким ворсом, примерно 6-8 мм ворс. Крупный ворс не нужно, он будет брызгать и будет высокий расход непосредственно самого материала. Покрытие праймером или кварцгрунтом, оно достаточно мало времени занимает, то есть вы просто красите. И далее оставляем сохнуть. Кто-то оставляет часа на 3-4, кто-то на сутки оставляет. Тут уже смотрите, как вам будет спокойней. Пусть будет сутки. А так, допустим, мастера на объектах, вряд ли они ждут сутками. Они покрывают и часа через 4 начинают нанесение, потому что достаточно вполне высыхания. Слой очень тонкий. И сейчас зима, отопление, дождей нет, ничего. В помещении сухо, сохнет быстро. Оставляем сохнуть и вернемся. На высохшую поверхность мы наносим декоративную штукатурку. Можно первый слой нанести достаточно. Кстати, штукатурка колерованная, и у Кирилла это травертин лайт. Мы сейчас не травертин наносим, но смысл нанесения прямо один в один. Мы сейчас показываем детали, как нужно нанести данный образец. Первый слой тоненький, только чтобы укрыть кварцгрунт. Давайте поближе попробуем подойти. Вот такой тонкий слой. И теперь нам нужно создать фактуру, то есть нанести объем. Просто обращайте внимание, как нужно кельмой работать, каким образом. Как это можно сделать на объеме? Можно вообще нанести сначала вот этот первый тонкий слой на всю стену и оставить его высохнуть, и потом вернуться и наносить уже объем, второй слой. А можно за один подход, то есть наносим тонкий слой и сразу же объем. Но мы сейчас посмотрим. Лучше за один. За один раз, если наносить, то расход в какой-то степени чуть меньше получается. За 2 раза чуть-чуть выше будет. Если вы будете слой наносить, потом сохнет, и потом фактуру, то чуть больше слой. Если вы делаете стену, так, дайте-ка вспомнить, какая у нас там она. Достаточно не маленькая все равно, несколько участков.
Несколько участков там под такой стиль нанесения. Да, кстати, у вас там больших-то нет, вы легко справитесь. То есть наносите вот этот слой и формируете. Я вот сейчас вспоминаю планы. Небольшие участки. То есть стены не длинные, короткие достаточно. Поэтому наносим слой и наносим фактуру. Главное, когда вы наносите штукатурку, иметь хорошее настроение. И не паниковать. Можно с помощью кельмы, а можно с помощью шпателя. Вот так. То есть нам нужно нанести горизонтальные линии, вот такие фактурные. Ну, грубо говоря, плавно переходящие друг в друга. Один в один не получится. Вот как на образце и спустя время. И также один в один не получится. Но весь смысл, он будет соблюден. Я стараюсь поближе подходить. И даже мешаться стараюсь. Ха-ха-ха. Вам, кстати, вот эту фактуру будет формировать полегче, потому что у вас травертин, он такой более зернистенький, более густенький. И у вас вот эта вот объемная часть гораздо легче пойдет. Мы другую штукатурку сейчас взяли. Она у нас пожиже. Кто смотрит наше видео, я хочу напомнить, что у нас продаются декоративные штукатурки от разных самых дешевых до самых дорогих, наверное, я не побоюсь слова «самых». Мы можем подобрать на любой бюджет, на любой вкус, помочь с выбором цвета. У нас есть услуга экспресс-дизайн, то есть мы можем помочь вам визуализировать зрительно, что у вас получится в итоге, да, о чем вы мечтаете и будет ли желаемое с действительностью. Когда штукатурка чуть подсохла, можно ее влажной кельмой вот так приподнять. То есть, когда мы плоскостью кельмы проводим по штукатурке, она начинает тянуться. И причем она так не делает, когда сырая, а когда чуть-чуть подсохла, вот так вот ее приподнять можно. То есть, вот разница, смотрите, здесь как. И что мы делаем? Вот. Можно добавить куда-то, где хотите добавить. Вот так нужно сделать по всей стене и снова ждать подсыхания. Еще раз напомню, что если вам хочется куда-то добавить, вы вот как раз в этот момент добавляете. Ну, где-то вам кажется слишком пусто, например. И еще ждем минут 20.
Подсохла штукатурка. Вот так она выглядит. И сейчас мы будем ее приглаживать влажной чистой кельмой. Вот таким вот образом. Так, сейчас минутку, я хочу один момент показать. Когда появляются трещинки. Так, у нас клиент видел образец, и там были трещинки. Вот когда мы поджимаем ее вот так на полусухую, они немножечко образуются. Можно, конечно, с помощью фена еще пытаться, с помощью строительного фена добиваться трещин дополнительно. Но вообще можно поймать такой момент, когда при поджатии образуются вот эти вот трещинки. Вот они, видите как? То есть тут нужно поймать именно высыхание. Момент. Как вот тут объяснить? Штукатурка достаточно крупным слоем нанесена. Сверху она подсохла, а внутри она сырая, например, да? Это когда крупные такие слои. И от этого образуются микротрещинки. То есть она на разрыв идет. Вот здесь видно. И после того, как обработали таким способом всю поверхность стены, то есть убрали все острые части, добились каких-то гладких местами, гладкий такой рельеф местами, а местами трещинки образовались. И после этого уже даем ей полностью высохнуть. После высыхания штукатурки с помощью губки наносим колерованный воск. Он будет у нас в двух цветах. Яркий рыжий и темный серый. Количество оттенков вы можете регулировать самостоятельно. Можете добавлять другие цвета. Серого больше, рыжего меньше. Или наоборот. Стараемся губочкой в углубление попадать, и там такой получается 3D-эффект. Вот выявляется фактура, и выявляются как раз те самые трещины, которые понравились. Вот они. Воск можно разбавлять водой, чтобы он не был густым, чтобы легче наносился. Уже вырисовывается какой-то образ будущей стены.
Индивидуальные видеоуроки мы снимаем для наших покупателей. И если вы не видите способ нанесения на нашем канале, ну, допустим, какой-то хотите эффект, вы у нас декоративную штукатурку приобретаете, и мы под вас снимаем видеоурок. Индивидуальный. Ну вот даже у нас, например, в магазине, в одном из магазинов только, в одном, больше 600 образцов, а видео на нашем канале порядка 300. Ну то есть даже свои мы не все сняли, невозможно вообще снять все на свете. Поэтому индивидуально что-то нравится, вот, пожалуйста. Можно некоторые верхние части фактуры шпателем вот так вот подснять, чтобы вылезла вот эта белесость немного. И тем самым объем еще увеличивается зрительно. Ну, я думаю, что мы там уже подглядывать не будем внизу. Основной смысл покрытия нам понятен. У нас практически покрыта вся поверхность. Остаются небольшие штрихи. Ну и по старой памяти, кому нравится этот образ, вы можете приобрести его у нас, написав по ссылкам в описании. То есть можно купить не только декоративную штукатурку, но и вот этот вот образец. Это итоговый образ. Не забывайте ставить лайк и подписываться на наш канал, если вы еще не подписаны. А также заказывайте у нас декоративные штукатурки. Мы отправляем по всей России. Рассчитаем вам все, что нужно. И поможем и площадь рассчитать, и цвет подобрать. В общем, даже у нас есть дизайн. И экспресс-дизайн, и полный дизайн, и визуализация, все, что хотите. Обращайтесь, мы будем очень рады, и спасибо, что досмотрели до конца.